Вот она растет, ягода морожка. Вездеходчики нашли морожку. Вездеходчики нашли морожку. Ого, что ведь... Ой, это палкой. Лохнесское чудовище. Вот и испекся хлебушек. Корочка. Куда кусай?
Еще одна щучка. Третья в нашем походе. Значит, так и запишем знак триангуляции. Медведи видели? Да, Лёх, есть бинокль у тебя? А все, она волк лезет. Вон прямо плещет. Вованчик поймал окуня.
Паша. Да, вот туда, на кол. Вот сюда встать, да? И сесть. Вот так. Леш, вот так вот смотришь. А, вот там, вот на той штуке. На той штуке, да? Нет. Оля рассказывала, как у этих у скалолазов упражнения, они на турник одной ногой встают, а руки в разные стороны вращают, головой крутят и приседают еще пистолетиком. Это такие вот. Ну, где-то 450 миллиметров диаметр. Шины не хватает. 15-дюймовая шина не добирает. Даже самую маленькую она за раз, по-моему, доберет. Умза, вон она, вон плещется. Господи, как ее много. Пусть там внизу. Она ждет моего воблера. Там может быть такой. Мяу. Как речка это стрельна? Вова шел и поймал хариуса в мешке. Ну что же ты, как с ним? Все, теперь не будет. Хариус будет, все, да? Такой вот. Красавчик, Выпусти меня, выпусти! Я благородная рыба! Я исполню все твои желания! Отпускай быстрее. Дешули, красная рыба какая-то. Да. Боясь. Вова, Я специально. рукастый. Покажи, отпусти.
и скажешь, что... Зачем мы спустить, сожрем ее? Да, блин, Вова! А, ты сводки делаешь? Красавчик.